Центр, Тайфуну и Альфе нужна помощь. Мы выступаем. Приказываю держать позицию. В бой не вступать. Никто, кроме вас, бомбу не донесет. Как поняли? Нельзя же стоять и смотреть, как они погибают! Да пошло все. Центр, мы выступаем на подмогу. Тайфун накрылся! Давай поймаем эту суку! Это черная Альфа! Нас попали какой-то кислотой! Давай! Корпус поврежден! Нам срочно нужно прикрытие! Держись, Альфа! Мы идем! Вода в реакторе! Мы потеряли черного Альфу.